Так, запуск на карбюраторе Gas Power 2.2, 2.8 киловатта. Сейчас я обведу с той стороны. Вот наш красавчик. О, сейчас будем его пытаться заводить. Все у нас холодное. В баковый пусто. Бензин тут. Сейчас я для хейтера его снимлю, чтобы бензина там нема, что не машу, не пиздила, что типа вот так будем заводить. Так, нажимаем кнопочку, даже на 3 секунды. Там, как вы любите, там, за лупу на выхлопную подержать. Бачите, он я. Там, что там еще? Нос туда засунуть. Нажимаем так. Вот. Засосали. сейчас мы будем нежными движениями заводить цей генератор. Чувствую запах святый. Так вот так держи. О, берем. И что там? Включаем тумблер. Как в самолете. И держим, да? Два. На улице вот такая погода. Минус пять. О! О. Давай еще раз заведем. Не, не поверить, скажут, блядь, там бензин карбюратор остался. Что, с третьего раза, да? Сланочка не подключена. Рука мокрая. все, чтобы никто не пиздил, что типа он на бензине заводится. Yeah, все на газу. Вот, купляйте нормальный что кальбиратор, нет? и у вас будет заводиться oh. и правильно. Будете херню куплять. Я вижу, будет <laughs> Все, что, шланочку не надо одевать, чтобы не пиздили потом. Скажи, блядь, у вас там бензин остался, блин. Вы его на бензине завели, блядь. Блядь, надо было там открыть yeah. цей слив. Ну, короче, блядь.